Девушка, проводница, включите кондиционер. Дышать нечем уже. Да это хуйня. Молодой человек, включите кондиционер. Я лечу бизнес-классом за 50 тысяч в Сочи. Кондиционер работает после запуска двигателя. Ну а когда он... Так, мне покушать горячее. Как только посадка закончится. Хорошо, мне запишите мне покушать горячее. Я запомнил, вы мне говорили, я запомнил. Запомнили? Да, я запомнил. Я хочу Я кушать подойду через горячее. минуту.